Всем привет, с вами Настя, и мне 16. Сегодня продолжаю свой ремонт и заодно немного потренируюсь, как стать профессиональным мастером. Сначала я сняла последний плинтус. О, как же это увлекательно послушать тишину после всяких этих звуков. Теперь пришло время разобраться с полами. В интернете нашла кучу видео, где опытные мастера реставрируют пол с помощью шурупов. А я думала, что со мной такого не может быть, но все же надо попробовать. Еще узнала, что причина скрипа – это трение между элементами конструкции пола. Нужно прикрутить шурупы вокруг каждого гвоздя, чтобы они не бегали от одного угла к другому. Я, конечно, не ас в этом деле. Прикручивать шурупы мне никогда не доводилось. У меня только 2 руки и куча энтузиазма. Попытки мне давались нелегко. Вроде бы ничего сложного, но шурупы то уходили в пол, то просто не подавались. Но после нескольких тренировок я все-таки научилась. В итоге я прикрутила 2 ряда, руки затекли, пока остановлюсь. Посмотрим на первый результат. Спасибо, что следите за мной. До встречи в следующем видео. Пока-пока.